Здесь все, что можно было говорить о Мухаммаде, было сказано. Значит, сам тот факт, что за короткое время пребывания в нашем городе, всего 1,5 года, то, что он завоевал наши сердца, это говорит очень многом. Значит, вот первый день его гибели мужчины плакали, женщины плакали, дети плакали. Кто не плакал в этом городе? Встречали даже незнакомые, те люди, которые его не знали, прямо они признавали, что мы не знали его, но у нас сердце оторвалось прямо от своего места. Так вот жалеем о нем. Такие высказывания были адреса Мухаммада. Это о чем говорит? Это о том, что здесь Абдул говорил, Аллах, когда любит одного своего раба, он, значит, говорит ангелам, что они полюбили. И эту любовь Аллах вселяет в сердца людей. Значит, вот таким образом, значит, люди любят этого человека. Вот такой путь есть. И здесь очень подчеркивали тот факт, что Абдул Мухаммад был всесторонне образованным человеком, ученым, и хороший, который владел глубокими шариатскими знаниями, также и знаниями суфизма, значит, тасауфа, тариката. Совершенно хвалали, Аллах говорит, я не создал джиннов и человека, кроме как служением мне. В первую очередь надо познать Аллаха. Познать надо Аллаха. В вторую очередь надо служить Аллаху. Вот для этого Аллах и создал нас, чтобы мы познали Аллаха и чтобы мы поклонялись Аллаху, служили Ему. Вот для этого, значит, поставлен шариат, для этого поставлен тарикат. И вот Абдул Мухаммад такой человек, который знал и обе стороны этого служения. Значит, тарикат нам, то есть шариат нас обязывает, чтобы мы правильно совершали молитву. Основа ислама – это есть молитва. И чтобы мы знали каждую букву Алхам, Ат-Тахият, чтобы каждая буква, чтобы ее правильное произношение, чтобы было. Там, где надо тянуть, чтобы было подтянуто, там, где надо было огласовывать, правильно читать. Потому что где удвоивать. Вот каждая буква, каждый человек должен придавать большое значение этому явлению, чтобы каждая буква у него Алхама была прочитана точно, как это с нас требуется. Это как Алхам, так и Ат-Тахият. Это одна сторона. Вторая сторона. Есть два состояния. Есть гафлат, есть хузур. Что такое гафлат? Это значит, когда человек не имеет в своем уме, нет у него в сердце понятия Аллаха. Он просто автоматически читает Алхам, читает, значит, автоматически Ат-Тахият, значит, автоматически он идет в руку, сужда, и вот так он совершает молитву. Эта молитва внешне считается совершенной. Внешне считается совершенной. Почему? Потому что он читал и Алхам, читал и Ат-Тахият, значит, он совершил руку, совершил сужда, и все, что требуется с него, он выполнил. Это по шариату такая молитва внешне как будто и принимается. Но Аллах смотрит не на внешнюю сторону нашу, а на сердце, то, что внутри сердца человека. Есть такой хадис, потом говорится, что от молитвы вам будет приписываться только та часть, которую вы, значит, совершали, имея хузур. Значит, что вы умом, что вы, значит, воспринимали, то, что это сопровождалось хузуром, вот эта часть только воспринимается, остальная часть не воспринимается. Вот такой здесь, пророк саллаллаху. И вот тарикат требует, чтобы человек совершал ибадат и молитву, и другие пункты с хузуром.
чтобы Аллах, чтобы он был в сердце. Вот к этому призывает Аллах. Вот так, когда вот соединяются и шариат и Аллах, тогда получается полноценный ибадат для Всевышнего Аллаха. И вот это одно. Второе. Это еще к чему призывает? Призывает к тому, чтобы человек познал себя. Познал себя. Кто познал себя, он познает и Аллаха тоже. Вот такое изречение есть. Хадис такой есть. Значит, как надо познать себя? Значит, надо знать свою нафс. Ни одного человека нет, у кого нафса нет. У всех есть нафс. К чему нафс нас призывает? Его название, а нафсу амарату бисуи. Вот такое полное расшифровка его. Значит, нас с вами, наш нафс призывает к самому плохому. Чтобы мы были, он призывает к тому, чтобы мы считаем себя выше других, чтобы умнее других, значит, совершеннее других. Вот к этому нас призывает, нафс наш призывает. А надо что делать? Надо ограничивать, надо ломать ему это вот стремление, надо нас подавить. Если мы на каждом пункте будем подавлять свой нафс, значит, тогда нафс приобретает другое качество. Он переходит на другую сторону. Если три состояния, четыре состояния у нафса, нафсу амарату бисуи, он переходит в нафсу лавамат. Что такое лавамат? Это сам себя человек упрекает. У тебя вот такой недостаток, ты должен от этого избавиться. У тебя еще вот такой недостаток у тебя. Наш же нафс нас упрекает в тех недостатках, которые у нас имеются. И мы стараемся, чтобы избавиться от этих недостатков. Одно за другим, одно за другим, одно за другим. И постепенно этот же нафс переходит на следующее качество. Мутмаиннат. Нафсун мутмаиннат. Это уже человек уже в основном избавился от тех недостатков, которые у него есть в душе. Он работал над своим нафсом и над самим собой, значит, совершенствовал себя, внутренний мир свой совершенствовал, и, значит, уже переходит на более высокую степень приближения к Аллаху. Это уже у нас мутмаиннат. Затем разиятун марзият. У нас уже Аллахом довольны уже состояние нафса. Вот к этому призывает, что мы, значит, познали себя. И другая сторона, есть у человека есть ахлакул замима и ахлакул махмуда. Есть порицаемые качества, есть, значит, восхваляемые качества. И нам нужно знать в себе все порицаемые качества. Это что сюда относится? Это, значит, кибру, это гордость, это руджбу, рия, показуха. Значит, чтобы, как будто для людей, чтобы делается, ребята, это гордость, гордыня, это хусуд, значит, чтобы другого человека, чтобы не было у него нирмата, значит, такой, ну, такой не результат, а хусуд. Значит, нежелательные такие качества. И нас Аллах призывает к тому, что мы знали эти нежелательные качества и боролись с ними. И чтобы мы себя очистили от этих недостатков. Вот чтобы вот к этому призывает Аллах. И вот Мухаммад Абдафур, который о нем, о котором мы говорим, он как раз и работал, видимо, над своим нафсом, работал над собой, совершенствовал себя. И мы сейчас, в последнее время, когда он к нам приехал, он уже более такой совершенный был. Вот за это мы его и полюбили. За это мы его сейчас жалеем о нем. И здесь было как-то сказано, что ее Устаз довольно был о нем. Значит, это довольство я сам видел. В пятницу он умер, в субботу поехал в Черкей, и чтобы соболезновать Сайд Афанди Аллаху. И, значит, когда с ним встретились, ни он, ни я не могли друг другу говорить не могли долгое время. Он плакал, я плакал.
И только через некоторое время мы с ним могли как-то разговаривать о нем, что-то, о том, что произошло с ним. Настолько он скорбел, горевал про этого Мухаммада. Это говорит, конечно, о том, что Абу Мухаммад был в его сердце, занимал очень достойное место. И это тарикатская книга пишется с обсуждением. Много можно говорить о нем, много можно говорить, и много было сказано, я на этом завершу. И еще одно хочется подчеркнуть. Задолго до нашего рождения, десятки тысяч лет тому назад, каждому человеку написано, когда он родится, когда он умрет. Это Аллах Та'ала сам решает, какой срок умрет тот или иной человек. Никто не может этот срок ни приблизить, ни отдалить. Никто не может. Это Аллах Та'ала делает. Это его прерогатива, его дело. И когда человек умирает, какой-то мотив бывает, какая-то причина бывает. Несчастный тот человек, который сам стал причиной этого его смерти. И так решенный вопрос был Аллахом еще задолго. Когда, какой день, какой час, какую минуту ему вели. Это сторона. Еще одно. Есть такая установка. Мы будем ахирате с теми, кого мы любим. Ал-Мару Мa'аман Ахабба. Вот такое изречение есть в Пророке. И очень есть надежда на Аллаха, на то, что мы окажемся рядом с Абу Мухаммадом. Только ради того, что мы его любим. И подтверждение этого хадиса Пророка, что мы будем находиться в ахирате с теми, кого мы любим. Хотя только ради этого. И вот любовь ради Аллаха, это очень высоко оценивается, высоко награждается. Об этом много сказано в книгах. Чтобы даже ангелы, небеса ангелы, завидуют этим людям, которые любят друг друга ради Аллаха. Ангелы завидуют.